Итак, всем привет. Это, можно сказать, первый мой рофл ролик, который я буду делать как бы в виде проекта. И, если честно, я не знаю, какое будет качество выйдет, потому что этот ролик уже, наверное, 2 года висит как в папке моей, и я вот случайно вот зашел в эту папку и увидел, что вот это вот есть. Дима, ты мне пообещал смонтировать, но приходится мне монтировать. Чувак, это коварный план, это коварный план. Ну, вот как-то так выходит, к сожалению или к счастью, но не обещаю, что будет прям какой-то запаристый монтаж, какой-то будет супер очень офигенный или что-то такое, потому что, как говорю, ролик, но попытаюсь сделать из этого какую-то интересную фишку. Так что всем приятного просмотра, если это вы видите. Сейчас 1 сентября, 10 часов времени у меня, и в целом, что могу сказать? Надеюсь, из этого что-то получится интересное. Давай. Так, Запустил. всё, я его запустил. Всем привет, друзья! Сегодня мы будем играть в Murder Mystery, и у нас на фоне друг его храпит. Нимбав у нас пояс просто. Да. Тебе что-то не нравится? Нет. Не сюда. А, убийца! Я убийцу нашел! Блять, это с крыльями такой. Это хуйня играет в игре. А, я уже испугался, думал, кто запустил. Это вот этот вот? Блин. Да. Это бумбокс, это музыку можно врубать, если ты задонатил. Он за мной он как будто за мной ходил, ты прикинь? Блин, медведь. Знаешь, что сделал? Он замаскировался из-за... Это, блин, гениально. Ёб твою мать, блядь, я ярли на полностью. Он спит, чё ты трогаешь? Такое чувство, будто членом люблю. Короче, тебе надо будет немного потом смонтировать, потому что нам... В смысле смонтировать? Я не хочу... Мне Сайган, мне давай... Это идея нового ролика, слышишь, я тут же хотел новый ролик, сделай ролик, как он спит просто. Привет, кто зашел? Так. Да ё-моё. Алло. Пацаны, всем здорово, ю. Привет, Егора, я Егор, Что? Чего? Кого? спит. у нас Ярл, Зачем он замутился? Это... Нет, я его не значит, его звук, чтобы мы ему не мешали спать. Он спит. Он спит. Он спит. Он спит. Он спит. Ты не понял, он спит. Он спит. Яро так Вива спит, он, бля, храпит как дед какой-то. Мила спит. Мгм, как дед Знаете, какой-то. почему он спит? Потому что он дед. Да? Что? Что это? Можно до этого мигало? Да это ничего не сделает. Ой, убийцу нашел. Кто? Лева, который? Да, такой, без Я тоже головы. так могу. Видишь, я тоже могу. Блядь! Я нахрапил под страшную музыку. О, О, я шериф. Господи. Так что это? А, я увидел. Это рыжая? Да. Нет, Я понял. это рыжая. Это которая такая... Бля.
Вот она. Блять, я ошибся. Ну ладно. Как? О, теперь нашел. Да блин, А кто был? это была такая в шапочке. А, в шапочке. Не желаете ли вы сыграть на сувениры? Положите. Черри ярды. Как будто специально это делал. Да нет. Нет, он не специально. Мы тоже думали, что специально, но он не может больше 30... Он уже спит минут Да, 30. 30 минут уже делает. Я шериф, я шериф, Я я шериф. обычный. Мирный. Ну где? Ой, сейчас скажу. Он снаружи здания, теперь внутри. На первом этаже, на елке. Идет к входу. Офигеть! Он очень хорошо играет. Задрот, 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 задрот. Что он творит? Да это может повести, конечно. Ну не знаю, ну прям... Волтер, не храпи так сильно, пожалуйста. Блин, а может он вырубить и Егор будет врубать Волтера? Боярышник Форт Эва. Блядь! О, его убили. Ой, его убили. Офигеть, профессионал убили. Кстати, подожди, давай-ка быстренько размути Ярля, я это Давай. люблю нахуй. Все молчим. Сейчас, подожди. Да не надо, пусть спит. Еще 3. Да бы только. Все, я вырубаю. Боярышник Форт Эвалар – надежный друг вашего сердца. Наверное, охуй, блядь, что происходит. В раю. Шмот. Вы обратно замутили? Да. Да. Я его замутил снова. Он, наверное, это- Положите сувениры, и сейчас мы начнем игру. Он сейчас не до конца проснулся. Мы сыграем в игру. Но вам придется взять карту. Берите карту. короче. Пошел на... Убийца, безголовый, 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 безголовый Джек. Безголовник. Блин, Яра, вот всё, Безголовый всё, это походу, шериф. Проснулся. Он спит, он проснулся, его походу Вавара через... Не, подожди, если бы он храпел, и при этом я бы ему вырубил вот это, он бы обосрался. Интересно. Не, он, наверное, сейчас это проснулся, снова заснул. Давайте И- подождем, пока он будет опять... Если он, конечно, это... Хорошо. Чейндж, давай вырубишь сейчас стрим. Какой стрим? На ютубе под названием Яру храпит 10 часов. Так, ну, Кто там не, ну, стримит? Чейндж... Да я шучу, не стримит никто. Оно Чейндж записывает, кстати, как мы в Roblox играем. И не только. И Яру храпит. О, стоп, что? О, тут тычка есть. Блин, у меня есть идея, чего потом врубить, когда он опять захрапит. Что же? Вот этого Джоша Хатчерсона. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Make me know truth. Короче, это не просто. Ладно. Короче, Егора Ваваром Яру так взбудоражил. Представляешь, что такой человек спит, а потом вот это слушает. Боишься, А что ты хотел врубить, кстати? Просто я думаю, что он уже не... Если он еще... Либо он не понимает, что он находится в войсе. И невиновен. То же самое. Да вырубай, Егор. Все. Короче, мне это челлендж скинет, потом я вот свой буду делать на канал. Серьезно? Чекай, спектейте. Тебе сколько нужно это, чтобы видео делать? Полчаса? А ты что, уже закончил? Нет, что у меня на сегодня идет. Нормально. Хороший летсплей выйдет. Ты Майнкрафт. как-то будешь мои обрабатывать? Просто скинь мне. Записал как вместе с Что ты записал? челлендж записал как. Чё ты храпит, блин? Все, я ему ненадолго наушники выключил. Если что, запишем еще вторую часть летсплея. Я шериф. Необычно. Я всех спасу, я Геркулес. Я понял, кто убийца. Я понял. Кто? Девка такая в желтом нижнем белье.
О, Яра уже, о, Яра Яра шушит. Милушай. Шелухай. крадется. Это я. Блять, это меня убил, сука. Так, давайте я его рублю, наверное. Он, наверное, уже не спит. А, ты размылся? Что-то я чувствую, Да. что он еще Не, если бы он не спал, он бы ругался, сидел. А, ну ладно. Спокойной ночи, Яра. Блин, было бы смешно, если бы он ответил. Так, я продолжаю запись. Да. Челлендж. У меня уже 50 клуб... Ой, 100 клубник. 100 клубник собрано. Окей, съешь их. Так, начинаю запись заново. В смысле заново? Летсплея. В смысле заново? Да, вторую часть буду еще. Сделаю еще наперед, я хочу вторую часть потом сделать. Заново? Короче, Мы и Ярли. оставь ту, и это будет еще одно. Может, ты тогда сам разрежешь? Короче, сам разрежу. Все. Всем привет, друзья, снова. Хорошее начало будет.